В Республиканском институте образования прошло совещание по введению в школьную программу новых учебников и пособий по изучению чувашского языка и литературы. Оказалось, что учебник чувашского языка отсутствует в федеральном реестре. В период оптимизации он был издан без официальной экспертизы. Ее проведение стоило в разы больше, чем само издание учебника. Чувашское книжное издательство не располагало средствами, в федеральном министерстве решили сэкономить. С этого года вопросами экспертизы для составления реестра учебной литературы занялись вплотную. Учебник чувашского языка нужен главным образом в начальных классах школы, а дополнительные пособия еще и в детских садах. Чиновники, учителя, родители говорили о том, что подготовленный 10 лет назад учебник успел устареть. Министр образования Чувашии Алла Салаева предложила ввести к новому изданию дополнительные аудиовизуальные интернет-пособия. Но вот недостаточно только учебника, если говорить об изучении языка. А уж чувашский язык настолько певучий и красивый. Но здесь грешно не использовать условия, да, аудиоверсии и через песни. Это же и есть сохранение нашей самобытной культуры. Бывший директор Чувашского книжного издательства, ныне министр культуры республики Светлана Каликова показала участникам совещания новые пособия по изучению чувашского языка. Если уважаемая аудитория, ученый совет одобрит, допустим, эти проекты, то издательство готово их доработать, визуализировать. И в садике войдут уже такие продукты, которые будут интересны детям и воспитателям, и родителям. Ученые говорили о том, что учебник необходимо готовить в сотрудничестве с педагогами. Преподаватели готовы дать советы по составлению интересных для детей пособий. Открытым пока остается вопрос по цене издания и его распространению среди воспитателей и педагогов. Все предпосылки для того, чтобы войти в федеральный перечень, у нас есть. Вторая часть разговора у нас состояла в том, что остается проблема в содержательном плане учебника. Учебник должен быть интересным для детей. Об этом мы говорили сегодня много. Было много интересных предложений, что учебник должен сегодня и разговаривать, и двигаться. Александр Осипов, Семен Антонов, Вести, Чувашия.